При рік тому цією залізничною колією курсували потяги прямо на Горлівку, яка зараз окупована російсько-терористичними військами. Коли сепаратисти відступали, вони розібрали колії і зараз гатять з озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Наразі ця ділянка утримується силами антитерористичної операції. І наші хлопці кажуть, що вони готові стояти до кінця. 120-міліметр сьогодні буквально з утрав 152. Никто ни на какие угоды, ни на какие договоренности с их стороны никто не идет. Воюем э, с хорошо подготовленными, обученными, экипированными, хорошо как, вооруженным противником. Э, стоим, защищаем нашу батькину, защищаем нашу родину и будем стоять. Э, до последнего. Записать с С воронки Давай. Ну, действительно, сколько с чего? Это 12,7 дешевка. Ну, с шика... с, шикахи, с И это от и еще из горла. идет дальше. І зріст понад 180 см. Ця вирва утворилася після прильоту артилерійського снаряду калібром 152 міліметри. І це вже майже буденне явище тут спостерігається майже постійно після ухвалення мінських домовленостей. Свіжі, видіть, тому що міни від самої куча осколків і кам'яниста порода, вона сама по собі ще дає тисячі осколків. Как часто бывают обстрелы? Как вы реагируете на них? Ну, через день где-то. Реагируем по-разному. В основном молчим, но когда есть команда давать ответку, отвечаем тем же. В последнее время они себя ведут? Ну, выходят в ДРГ, где-то стрельнули и ушли. Йоп. Вот эти. Там есть три основных позиции. Я. они просто простреливаются, потому что э, раньше, когда хатишь кучу мин, они стреляют абсолютно бездарно. То есть э, потом сложно определить, куда ты стрелял. А когда прилетает одна-две, потом можно прийти. Ну тут же местные жители ходят все плоские, и они пришли, опа, попали, значит у них отметочка уже осталась. Так что они сейчас просто тупо постреливаются. Так это бездарные сепаратисты или бездарные российские войска? Нет, российские войска профессиональные. Я их ненавижу, но в профессиональности им отказать, да, к сожалению, нельзя. Не а все... Это не все, я, все. все Это какая-то личная машина? Да, это мне подали. Летают. Так что у нас, к сожалению, мены здесь долго